Купуючи будь-яку продукцію, ми хочемо, щоб вона була якісна та в першу чергу безпечна. Тому корабелів інфо вирішила перевірити ринки по вулиці Самойловича, аби дізнатися, чи безпечно купувати там. Спочатку дочекаємося лаборанта, аби побачити взагалі чи бере вона продукцію на аналіз. Близько півгодини очікування, і ось вона біжить. Тепер перевіримо, чи не видають справку про лабораторний аналіз до його проведення. Добре. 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 Добре, Добре. Добре, справочка від лабораторії. Не приходили. Дивно. Ідемо спитаємо ще в когось. Добрий день. Про аналіз справочки. Дуже принесені. Забрали на аналізі, забрали на літрі. Одні кажуть, приходили, інші кажуть, не приходили. Ну, добре, тоді підемо, перевіримо, як проходить сам аналіз. Взагалі у кожного беруться аналіз. Так, да, звісно, обов'язково. Кожен, Кожен день, так, на будь Діло в, в тому, що у нас все время одні і ті ж. Угу. У нас периодичность. Мы, значит, раз в месяц на мастик проверяем. Вообще по просьбе. Вообще можем каждый день проверять. На отдельные параметры ежедневно. Вот, значит, молоко проверяем. Включили. Включили прибор. Налили молочка. Угу. Включили. Угу. Сейчас, значит, будем записывать. Мясо уже проверили, мясо у нас в 6 утра идет. Угу. Сейчас. Значит, тут у нас на мастит обязательно. Кислотность ежедневно. Плотность, мастит. Один те же у нас продавцы. Ой, Молочная продукция берется каждый день, так? Конечно. А там фрукты, овощи. Фрукты, овощи раз в три дня по завозу. Если сегодня завезли овощи, угу. мы их проверили. Естественно, та же картошка, я ее каждый день не проверяю. Угу. Все контролируется. Я вышла на рынок, я знаю, когда они завезлись. Угу. Они сами говорят, когда они завезлись. Вот у нас, значит, такой прибор Экомилк. Угу. Он сейчас будет писать показания. Сейчас, сейчас надо подождать его надо было подогреть но у нас молочники только вышли вот проверили плотность сейчас, сейчас девушка плотность в норме норма 1027 до да, 1033 у нас как раз таки вот 33 1033 это парить мы знаем уже своих молочников вы наверное видели что у нас очень мало людей на рынке. Да, да, зараз... На том рынке, конечно, намного больше, но что есть, что делать. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Не Пока покажу, прибор настраивается на работу, сейчас. я решила поставить и такие вопросы. бывают выпадки, когда анализ негативный? Ну, очень редко бывает. Так, если залетные, если залетные если чужие пришли. Просто так якось, поки пока делается анализ, люди же скупляются, я подошла до молочникам, у них справочки, немає. У нас не смажите, одни и те же. Одни сказали, что вы еще вообще не проходили, хотя я тільки видела, что вы до них заходили. Я ну мы же утра, что то мы не приходили. Так, давайте я вам покажу мастит. Мастит. Значит, один миллилитр молока наливаем. Один миллилитр молока. Мы уже все на глаз знаю. Один миллилитр мастидина. Сейчас. Сейчас Ходила на ряд, там им проверяла. Пришлось попросили они у нас. Они у нас сами знают, как проверять. Попросили наличие мастидина, чтобы ну, каждый хочет контролировать от каждой, контролировать от каждой доли значит анализ. Угу. Наливаем мастидин плюс молоко и смотрим консистенцию. Если есть мастит, то желеобразный густок. Если нет мастита, то вот такой жидкой консистенции. Мастита нет. Но мы знаем, на мастит мы вообще проверяем один раз. Угу. Так, а тут у нас сейчас оно пока нагреется, ну что такое? Короче, надо подогреть молоко, так что ждите. Надо было подогреть На журналы все ведутся. Вот можно за любой день посмотреть. Вы сами видите, у нас угу. постоянные покупатели. Мельник парей, мельник парей, мельник парей. Вы же видите, больше угу. больше молочника у нас нет. Вот Два проверяем. Молочника, так у вас на... Два молочника стоит. Угу. Значит, плотность, чистота, плотность, кислотность, жир сейчас покажет, сухой остаток, примесь воды. Если сода, крахмал, ну сода, крахмал это уже когда лето, могут подмешивать что-то. Так, сейчас. Два молочника. Хм. Я нарахувала близко пяти, але добре, с этим питанием разберемся с года Сбила электроника, я его сбила. Не нагрела сразу. И все, я пытаюсь теперь на Сейчас мы его добьем. Сейчас его надо бы промыть а потом опять делать. То есть у Вас контролирует исправность оборудования? Конечно, мы ее проверяем раз в год. Все у нас контролируется, несмотря на войну. Аккредитована лаборатория перед Новым Годом. Так что все аккредитовано, все проводим. Так. Ну что, поехали если они говорят что меня нет я например есть но если я знаю что продукция проверена я ее уже с утра не проверяю они завезли овощи их проверили раз в неделю он все равно этот мешок картошки два-три они завозят нет смысла проверять я просто прошла по ряду говорю, девочки сегодня завозились нет сегодня не завозились сегодня на остатках тем более праздники сейчас сейчас дождемся результата у меня уже сама не что А мясо надо. как часто проверяется? Мясо проверяется ежедневно. Угу. Если оно есть, оно проверяется ежедневно. Угу. Вот, смотрите, пожалуйста. Первый показатель ⁇ жир, сухой остаток, белок. Это в пределах нормы. Так, значит, пишем ⁇ жир 876 ⁇ Это значит, она, было уже она, нам, она нам не перемешала молоко. Угу поэтому такой бешеный жир, сухой остаток показывает, хороший сухой остаток, это норма от, 6 до, от 5 до 8. Значит, молоко натуральное, воды нет, 18,5 это сумма, тоже хорошо, это норма. Так, короче, молоко очень хорошее. Я пишу показания и пишу их в журнал. Какие показники бы свидетельствовали, что это уже не норма? 9,2. Ну вот, не норма, если показывает, например, примесь воды, если мастит густой сгусток или тянется, угу. за палочкой может молоко тянуться. У нас угу. оно не тянется, оно просто. Угу. Если у нас какие-то, мы вообще делаем 4 луночки, это я так сделала одну, потому что я и так вижу, что мастита нет. Кислотность, вплоть до того, что можно на спиртовке в ложке молоко не сворачивается, но у них кислотность, они сами следят, чтобы молоко не кислое было. Протише не разрешаем продавать. Мясо, значит, у нас вчера была тушка, сегодня до продажи. До продажи просто смотрим. Угу. Мясо не вывозилось, если мясо не вывозилось с рынка, значит, оно проверено, и мы его не проверяем. И деньги не берем за допродажу. Вчера выбили чек, выдали, экспертные выдали. Если хотите, пойдем посмотрим на мясо. Было бы да? Mm -hmm. да, пошлите. Ну, я рассказывала, что у нас сегодня Хороший кусочек. Сегодня да, вот да. мясо, мясник а наш, посмотрите. очень много работает лет. А нет, нет. чьи выданы докум документы? Документы, да, Женя, Женя, дайте, пожалуйста, документы мне дайте. Давай. Так как вчера была туша, вчера был чек, вчера был документ. На угу. Оля, поищите экспертный высновок. А Обычно вешаем. А Ой, не нема. Мы Нема. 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 Она висела. Вот, да? Ну, висела, да. Да, я вчера просто наводил порядок. Ну, все, бронзок. я вам выпишу дубликат. Мабуть, потрібно перевірити експертні висновки у інших. Давайте прийдемо тоді ще до овочів, я спитаю у них. У них теж повинна вже бути, так, справочка. Звісно. <плес> овочі немає. А ось овочі. Овочі не відносяться. Це не відбуться. Овочі там у нас. А хто їх перевіряє? Їх ну, А, тобто це не... Відноситься. специально дайте нам, пожалуйста, экспертный выяснок. У тебя еще один анализ? Да, анализ. Ага, если, если он только тут. Видите, если что еще что делается. А как он может быть не тут, а если будет какая-то ну, людина, же... у вас <плес> так, его? Потому что получилось так, что дома ревизию с кассой делала. ладно, мы сейчас подойдем, поищем. Можете мне предоставить экспертный выставок? Это ну, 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 нормально, вин дома и все. Да вчера что-то давала, не должно потеряться. А, а, ну, кинешь, я... я вам честно, вчера, <гас> вчера проверяли. Так. так. Угу. А, а ну я когда тут у нас? Давайте подумаем. 12 сегодня? 12-е, 12.04. А, ну четвертая, извините. Четвертая. А ну. Чек таким числом. 17. Ищите свежий, потому что подумают, что я вас вообще не выбиваю. Так, 28 и Так, Вчера, вчера. Ну я что-то хочу слаживаю, Я откуда знаю, где Может, кому-то что-то написал. А ну а это что? Так. Я ж не складываю квадратиком. У этого продавца поиски тоже не увенчались успехом. Доветки не а вы не посмотрите. да а, я только пришла, а девочки. Ну, так, так, а разум разум. Вене, сейчас буду реце, еще эти справки. Нет, вот я, например, покупается. Я у вас попросила справки. Я только вышла, Я только стала работать. Бачу, я не, выход, не выходила, не работала. Дайте хоть по-людски выложиться. Вот эксперт не вызнала. Эксперт не вызнала. Хоть у вас есть на месте? Да, <правда> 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 только мне не снимайте. Не снимают. Баба. Дайте по их первый выстрел. дайте, только Девочки, не старый. Богу, за ту, ту неделю я его не сохраняла. Четвертая, ноль пятая. Правильно, это за да. ту неделю. Угу. Все, у вас Девушка, все порядок. Света, как да. Что, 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 только позову. Вы помните, что делается? Мое дело им дать, понимаете? Известны. І лічийки хоч що-то захранілась. Так, ви сказали, що у вас до молочника, але я ще Дождь бачила вас. в кінці ринку. Там теж тест... не відносяться. А і на кому. Не відносяться до ринку. Стоп. Так, що, Ні, це не приходила. А, а вас лабораторія ця перевіряє? Так, Ольга Іванівна, так? Так, так, так. Угу. так. так. Тобто ви відноситесь з цього ринку. Так. Сьогодні 11.05, так що справка є. Угу. Панушки, дайте хоч справку. Що то наші всі розкілялі, не можуть справки знайти. Знову довідки на експертний аналіз немає, але перевіримо хоча б документи на рибу. На рибку документ присутній, наче все добре, тому йдемо вирішувати проблеми далі. Сегодня уже выдали э, справку молочникам, да, молочникам а, выдала, а да. молоко мы только с вами это проверяем. Да, только только проверяем. А да. вы наперед молоко... выдаёте справку? Нет, не наперед. Я уже это молоко проверяла вчера. Ага. Я проверяю чисто вам показать ага. все остальные параметры. То есть, каждый да. дня вы его не проверяете? Каждый день проверяем на кислотность, плотность, жирность. Вот ага. жирность, она ж не меняется. Угу. Жирність все время, москит раз в місяць. Угу. Чистота, чистота молока. Посмотрел на білий листочок, налив молока, чисте молоко. Отже, бути впевненими на 100%, що ця продукція пройшла перевірку сьогодні, ми не можемо. Але потрібно пам'ятати, що більшість продавців займаються перекупом, тобто вони самі не можуть гарантувати якості. Цієї продукції ну, у нас приїжджають ще і херсонські, щоб не торгувати, вони залишають наші. Угу. Ми теж їх всіх знаємо аби вбезпечити себе. Будь ласка, просіть експертний висновок у продавця. Це хвилина часу, але це ваша безпека. Аліна Ковальчук Корабелів інфо.